чувствую юмора в любой ситуации. А ну-ка, шуточка про Риту и про Полину. Смотри, они ничего не смеются. А пусть будет просто ямочки на щечках. Спасибо. Ступай, мой хороший, ступай. Ну что ж, а с Владом нам покажет, где его изюминка. Слава Богу. Мы не знаем, кто покажет, но Влад выйдет. Так, это была такая фамилия. Аскерко, Мастерко, Баскерко. Аскерко, Мастерко. Что-то у вас не было, да? А что-то было. Есть ли барышни, которые хотят сказать, какая у Влада есть изюминка? Судя по всему, на